Давайте познакомимся с уважаемым жюри. Бронзовый призер КВН региональной открытой лиги столица сезонов 2012-2013 годов в составе команды «Престиж». Ксения Александровна. Финалист первой лиги КВН Чуваши сезонов 2008-2009 годов в составе сформи команды КВН Мади без тормозов Николай Ракчеев. Чемпион высшей лиги КВН Чувашии сезонов 2011-2012 годов в составе команды КВН «Муниципалитет» Артём Порфирьев! Всем привет! Да. Мы сборная команда из РГСУ. Я подержу, подержу. Ну, РГСУ, РГСУ, не слышали, что ли? Нет. Ну, РГСУ, ну, на воюшке, бус такой. Ну, РГСУ, ну это когда... Ну учебу опаздываешь, такси ловишь, говоришь водителю, мне ДРГСУ!» А он такой, а это где? «ДРГСУ!» ну это... Когда учебу заканчиваешь, на работу устраиваешься, диплом показываешь, а работодатель такой говорит, а, РКСУ, да, да, строительный? Ну, РКСУ, ну это... Саш, ну что ты заладил? РКСУ, ДРГСУ, Вот у нас в команде кого-то не хватает. А? Аня? Опять ее нет? Что такое? Сейчас я ее поймаю. Мамочки! Oh! Ага, -а -а. ты где была? Саш, тебе не кажется, что ты перегибаешь палку? Ань, а тебе не кажется, что ты когда на скамейку садишься, ты ее перегибаешь? <uh раз, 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 раз. Annot... <osh> Ребят, а вы не забыли, что у игра вообще-то? Давайте начинать! Поехали! <вес> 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 а первая наша миниатюра – случай на рок-концерте. господа, мы рады приветствовать вас здесь. Всего... Кого ты рад приветствовать? Узу по на сцене находишь. Ну, ребят, ей бог, что за балаган вообще? Какие-то люди на сцене. Если ты не знал, наша команда так и называется. Какие-то люди. Ну, ладно, с командой, но с одеждой-то что? Что за футболки? Денег, что ли, нормально не хватило? Это у тебя нарисовано, что ли, тут? Ну, ей бог, ребят. Ну, ты пойми, билет всего 30 рублей стоит. Кстати, ребят, а где у нас Игорь? У Игоря, у нас в команде нет Игоря, что ты болтаешь вечно, а? Так и живем. Команда КВН какие-то люди. Поехали! Итак, представим. Случай на улице. Куда баран? Почему в моем супе волос? Извините, пожалуйста, это больше не повторится. Точно? Точно, я могу продолжать. Продолжай. <музык> Настроение бывает плохим и хорошим, но испортиться может всего за одну секунду. Здравствуй, дружище, какой сегодня замечательный день, не правда ли? Что случилось, почему ты плачешь? Да все хорошо, все. Что случилось, почему ты плачешь? Хорошо, что... случилось, почему ты плачешь? Я не плачу. А что случилось, почему ты плачешь? Да и вообще нету. Советовать. Итак, представим, человек, который больше всего в жизни любит давать советы. Здравствуйте, молодой человек. Я бы, конечно, на вашем месте вот эту футболочку с этими джинскими не стал бать бать. Mm -mm, mm -mm. Ну, это как бы мое мнение такое. Ладно, дружище, ты не переживай, просто в следующий раз, когда будешь покупать одежду, не бери такой безвкусицу, ладно? Слушай, это вообще не твое дело. Ладно, ладно, успокойся. Последнее, вот за углом девушку не ты там словал, нет? Я и В следующий раз руки пониже опускай, но сам понимаешь. Ты, друг, не обижайся, в следующий раз право бьет, а лево, как баба, ей-богу. жена, которая постоянно мешает. Дорогой, ты меня любишь? Да, люблю. Очень? Очень. Очень-очень? Очень-очень. А что ты читаешь? Почему ты всегда мне мешаешь? Ты постоянно мне мешаешь. Познакомил тебя с моими друзьями, и все. Нет у меня больше друзей. Ладно, друзья, карьера. Десять лет ждал этого повышения, и что? Пять. Пять минут наедине с моим начальником, и я на улице с голой... Дорогой, пожалуйста, не умирай, не умирай, дорогой! ты мне даже умереть мешаешь! У каждого есть сосед. У каждого есть... Есть такой сосед, который постоянно мешает. Слушай, Семенович, молоток дай-ка. тебе, ты видишь, я его только в руки взял. Но мне ненадолго ненадолго ему. Ты видишь, я работаю. Почему тебе надо приходить, когда я работаю? Ну, мне очень надо. Очень? Ну, ладно, погоди минуту. Всем встать, суд окончен. Каждый из нас хоть раз в жизни подавал документы в ВУЗ. Итак, представим, абитуриент подает документы. Здравствуйте, я могу поступить к вам в театральный. Ты! Ты, презренный смерть, хочешь поступить в наш ВУЗ! В наш ВУЗ! Ты хоть слышишь себя, червяк! Ты знаешь, что такое Шекспир? Ты слышал о его величайшем произведении Гамлет? Ты хочешь поступить к нам в ВУЗ! То есть, товарищ директор, я не могу поступить к вам в ВУЗ! Директор! Но я всего лишь охранник! Здравствуйте, вам что-нибудь нужно? Нет, спасибо, у меня все с собой. Так можно, да? Да, конечно. А, может быть вам попить? Компотчик? Не, не, у меня все с собой. Салфетки? Салфетки нет, есть, есть. Может быть, столовые приборы? Нет, у меня все с собой, спасибо. Ну ладно. Официант? Да ладно. Да. Не, не у меня свой. Обычный случай в обычной семье. Отец, отец, ты знаешь, что сейчас произошло? Нет, я не грабил банк, я не украл машину, я не женился, отец, я поступил в театральный. Какой отец, я охранник! Случай у Ларька. Сейчас че купит, все отработаем, все, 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 все. Колу можно, пожалуйста, колу. Сейчас попьем, сейчас попьем. Пачку сигарет. Сигарет, сейчас покурим. Дайте еще пачку, пожалуйста. А сейчас Сидите вы, Значит, в зале, смотрите игру, а завтра вас спросят, какие команды играли на сцене? И вы скажете, какие-то люди. На сцене была команда Оска филиал Мади, какие-то люди. Спасибо. Форт Боярда. Я накину рюкзак на плечо, подниму за крышу за вторым ключом. <свист> «Бритли Спирс зашла в курятник собрать яйца. Сали из группы Би-2 играет со своей женой в прятки. Ты, Бар а, -а. <связывая> <связывая> this, this, а все тот же Макс Корж посвятил одну из своих песен другу Винни-Пуха, Ослику. Ая Круза и «Калиминовок» сидела глухая бабушка. Yeah. Кто-то из подметки группы Любе перед выступлением немножечко перебрал с алкоголем. А в конце хотелось бы сказать, что музыку можно не только слушать, но и смешно показывать. Итак, представьте, обычная бытовая ситуация в квартире, где установлен детектор лжи. И каждый раз, когда в квартире прозвучит ложь, вы услышите такой звуковой сигнал. <свист> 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 Знакомый, где ты был? Время 9 утра! Шлялся всю ночь где-то! Ну, я с Зинкой из бухгалтерии там тусовался. Ладно, на работе документы разбирал. Ну ладно, дорогой. Знаешь, прошлой ночью ты был великолепен. <свистит> да я знаю, я даже не старался. <свистит> Мам, папа, чем вы тут занимаетесь? Взрослыми делами. <свистит> а это какими? Огурцы солим. А как у тебя дела в школе? Отлично! Сегодня пять получил. Ну ладно, четыре. Ну ладно, три поставили. Я дала тебе 500 рублей на ремонт школы. Ты их сдал? Порой лучше промолчать, чем соврать. Кстати, я вас хочу познакомить с моей девушкой. Ну ладно, просто с девушкой. Вась, пойдем уроки делать. Любимый, сегодня приезжает моя мама. Ты рад? Дорогая, нет предела моему счастью. Я так ведь люблю твою маму. Поскорее бы она приехала уже. Тогда пойду, я приготовлю обед. Здравствуйте. Вы не могли бы убрать свою машину с дороги? Здравствуйте. А что случилось? Мы чиним дорогу. Мы просто раскатываем асфальт. Мы просто кидаем кирпичи в яму. Да кого я обманываю? Ничего мы не делаем. Что там в газете пишут-то? В очень-очень-очень бюджетных стоматологических клиниках брекеты ставят степлером. Сергей Безруков устроился физруком в школу. И когда дети делают упражнение «Березка», он обнимает их за ноги и кружится вокруг них у девочки с очень сильным сердцебиением подпрыгивает левая грудь. Отцу было лень объяснять сыну, как бриться, и тот попросил мать. И теперь парень с бородой, но зато с гладкими ногами. Полная балерина, упав на партнера, поставила жирную точку в спектакле. Мама, как я рад вас видеть. Слава Богу, что вы приехали. Мама? Вы приехали. Надеюсь, с вами в пути ничего не случилось? Да нет, все нормально. Слава Богу. Дорогая! Ха! Единственная моя! Да! Лена, мама приехала. Мама, как я рада тебя видеть! Наконец-то ты приехала, мы зиму тебя так ждали. Егорка! Да! Иди обедать и Башу позови! Мы показали вам семью, в которой царит ложь и лицемерие. Давайте же сделаем так, чтобы в наших семьях царила только любовь и понимание. С вами была сборная команды Гимо Фаркоман. -фар -фар. Ну ладно, сборная волшебка филиала Мади, какие-то люди. Спасибо. За фристайл максимальная оценка 7 баллов. Сборная команда РГСУ смотрит на свои оценки. 6-6-6. Сборная команда МАДИ, какие-то люди, 6-6. еще осталось немножко подождать соглашение результатов, поэтому, пожалуйста, пройдите. И не, совсем немножко времени, далеко не расходите. Со счетом 5,4 балла оценки получает сборная команды МАДИ. Слава! <плодисменты> С оценкой 5,2 получает команда КВН РГСУ. Ну и тем самым, как уже вы все поняли, награждается первым местом команда КВН Мадей.